Отработан уже полностью план действий. На следующей неделе мы подписываем э, меморандумы со всеми политическими партиями. А ну, да. Уже у нас есть договоренность, и все, каждая партия политическая хочет лично подписать его. Просят там по срокам, согласовываются только лишь сроки. А сколько партий? Ну, скажем так, все основные партии на сегодняшний день. Э, я, по-моему, там около 13 партий 15, есть, 20, 20, 100, вот, но э, уже подписан у нас договор такой о том, что поддерживают наши критерии. Это с комитетом опору Это месяц назад мы еще подписали, что они поддерживают наши критерии. Туда, вы знаете, входит всего, по-моему, 6 партий комитета опору Биттокури. года еще там есть какие-то партии, партии, того, партии, как партии как реформы, и реформы и порядок, порядок находится. Да. Там еще есть. Гуч. То -то, Гуч. Да, по итогу. Так, так, так что там есть. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что он... О я разговаривал с Алексеем Фур, э, с этим э, Алексеем. С... Гавриловым, да. Он говорит, что да, у нас в принципе мы ничего против не имеем, этих принципов, и мы готовы рассмотреть.